Всем привет! С вами Клубняша Няши, и мы снимаем фильм про новогодние приключения Клубняш Няш. Ждите! Мы находимся в лесу фей и злых ведьм. Но сейчас Новый год, и, как все, мы уже нарядили елку. Полетели за мной, и вы увидите, какая у нас красивая сказочная лесная елка. Ну что, в путь? Вот мы и прилетели. Давайте скажем раз, два, три, елочка гори. И как во всех приключениях она зажжется. Итак, раз, два, три, елочка, гори! Ура! Наша елочка загорела! Пойдемте, я вам расскажу про наших болотных ведьм. Это же логово ведьм! О нет! Бегите, бегите! Мы поймаем этих маленьких свинок и зажарим. Ха-ха-ха-ха-ха! Ля-ля-ля-ля-ля-ля, мы маленькие свинки. Уху, горка, как здорово валяться, хи-хи. А я спряталась. Ой, а я упал. Помогите. Ребята, пойдем домой? Ладно, уже вон солнце садится. Иди лови свинка, а я сварю зелье. Ага, вот эти маленькие свинки. Ага. Вот, я их поймала. Мы сейчас их сварим. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Мы злые ведьмы, ха-ха-ха. Колдуем, мы зелье сварим. Колдуем, мы зелье сварим. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.